Только представь, пожалуйста, сказал тебе это начало. Виталий, Громадский Я тоже волновался на выборе Киеврады, и ну, Подсумывая, что сказала мультиана Николай Александрович э, Габер, э, что я из этого понял? что Нарушена основа, то есть законов Конституции. В Конституции четко зазначено, что каждый гражданин имеет право избираться и быть избран. То есть если человека лишили этого права, да, ну о каком праве можно дальше говорить? Кому там о тех решениях суда, которые, может быть, можно много обсуждать? Но опять-таки мы стоим с того, что начинаем или правили. Да, если нарушена Конституция. Получается, сегодня у одного забрали право избираться в Майдане, завтра у другого. О а чем? Да? Для чего тогда был Майдан, что мы хотели? Поэтому все-таки надо собирать громадские слухания и разобраться на этом вопросе, что мы делаем, куда мы идем, для чего это все было. Потому что людей, я считаю, уже погребло больше, чем достаточно. Ну, на этой ноте, я считаю, надо задуматься. Мы не говорим о команде. Кто кого привел, кто на совести, там, Виталий Кричко, технобока, всех лидеров партии. Это их выбор, они их взяли, они за них будут отвечать. Мы говорим о Конституции. Это как? То есть мы с чего начинаем? Мы начинаем с того, что мы грубо нарушаем конституцию. Я думаю, об этом надо задуматься. И думаю, если у партии, те, которые у власти, те, которые боролись в Верховной Раде против партии регионов, и сейчас пришли к власти, зная эту информацию, самостоятельно не снимают, понимая, что нарушен закон, тогда надо задуматься. Потому что я бы на месте всех вышеперечисленных знаменитых политиков, которые поддержал народ, имея такую информацию, снялся и сказал, ребята, давайте, потому что нарушена конституция. Я не буду нарушивать начинать свою деятельность с того, что нарушена конституция. Давайте переголосуем, чего бояться. Пусть мы... При наличии чести. Конечно, конечно. где эта вот честь, которая, она всегда была. Украинского народа. Всегда спокойно Куда нам делать-то? есть имел смелость наш ходить, имел смелость прийти, и сказать ну так, нарушили. давайте переголосуем голоса, Какие проблемы? Я уверен в себе. Вот это будет честно. Скажите, а... Какие бы вы, вы вопросы задали лично э, вот, э, человеку, который отвечает за вот эти мероприятия? То есть в э, ЦВК, я так понял, есть конкретный персонаж, который должен устирствовать за это все, в том числе и нет комментариев. Я находился там, когда выдавали этот протокол, когда сказали э, э, дайте постановку, на... не дадим, дайте протокол, на который был выписан это постанова. Тоже не дадим, напишите письменно. Написали письменное обращение, но мы его так и не увидели. Ну, потому, потому и появилось две бумаги под одним номером. Потому, я так думаю, как бы судья не рискнул, когда ну, грубое нарушение. Человеку, который маломальски понимает юриспруденцию, сразу видит, что это фальсификация, подделка документов. Потому, я не юрист и а не могу давать правовое отношение, что там дальше там, э, будет, но я так понимаю, люди сведомо шли на это или не сведомо, я не могу сказать. Но если человек был назначен, он же должен понимать, должен за свои действия. Я не могу дать никакой правовой, это, это правовой я юридит. просто. Да. Нина Петровна, сегодня вы были в суде, и где рассматривалось дело, вот это наше меньшее, о котором, в принципе, никто особо не хочет распространяться или говорить. Расскажите, пожалуйста, что произошло сегодня в административном суде? Что вы видели? Вы, я так понял, вы были участником процесса. Да, я была участником процесса. Понимаете, у нас происходят очень удивительные вещи. Киевская комиссия избирателей позволяет себе не выполнять решение апелляционного суда, которое нужно выполнить срочно, и оскорбление не прилегает. Однако им абсолютно все равно. Мы, вот это вот у нас уже был четвертый суд, три предыдущих мы выполнили выиграли. и выиграли. И комиссия получила постанову суда, что нужно срочно внести. Они не отреагировали на нее. Мы подали на это апелляцию, чтобы признать выборы недействительными, чтобы повторить это. Вот. Но сегодня судья решила так, уйти в сторону просто. Она забыла, что комиссия не выполняет закон и увела в другую. А вы докажите, что вы бы выиграли. Почему мы должны заказывать? И почему у нас в государстве должен не выполняться закон? Меня удивляет вот это. Безусловно, мы апелляцию подадим новую. Потому что если мы сейчас не выполняем закон, что мы будем дальше делать? То есть все, что мы будем принимать, мы все будем не выполнять. И никогда у нас государство не станет правовым. Поэтому вот это именно дело, оно очень важно. Если сейчас пересмотрят и сделают все в соответствии с законом, то тогда можно говорить, что мы уже государство. Если нет, то нам еще очень далеко до государства. Мы имеем окончательный <клес> документ, который пишут правосудный. документ, мало, презуплынный оголошение результатов выборов. до Київради на основанні е, двох попередніх судів. Суду також інстанції окружного суду, та також апеляційного суду, е, який був е, до виборів, який чітко сказав, що порушений закон, порушені е, права людини, порушені права партії, і потрібно їх е, повернути да, в законне русло, можливо, лише було передрукувавши бюлетні або перенісши голосування на інший день. І Я розумію, що всі вже п'ють шампанського переможці, але закон окремо. І навіть пишеться в самому постанові про те, що позивач, тобто те, що партія партії України, не зверталася до суду, до виборів. Це є відверта брехня, тому що ми, виграли, ми зверталися і виграли ці суди ще до дня голосування, і був час на придрук. Більше того, закон такий для таких випадків, закон про вибори, що говорить, що якщо є такі е, питання, які е, доведені суді, що вони порушили права, то іншого чим принести вибори і переголосувати немає, або провести ну, повторні вибори. І лише на повторних виборах вплили б всі фальсифікації, які б довели, що дійсно е, Павло Миколайович Христенко, якого партія не випадково поставили під номером 2, він не 31-й, не 32-й. Не 15-й, а саме те е, другим. І п'ятірка формується в кожній партії із тих людей, які можуть привезти е, своїх виборців до дільниць, не випадково там з'являється. І якщо б це був би е, не Павло Павленка, який дуже відома людина серед громадських а був е, би Кличко, Кличко, Порошенко або хтось інший, я думаю, що е, вся преса зірвалася б і сказала б, ой, це вплинуло на вибори. Яка ж різниця між Христенко Порошенко або Кличко? Ніякої. це громадян України, який має права згідно Конституції. І сьогоднішній суддя порушив закон і тільки в угоду, якби бажаючи підіграти тим, хто неначе хто переміг. Закладається міна юридична. І результати виборів стають нікчемними, не Саме тому э, цей документ, який підписаний суддєю Соколовою, він буде протестований і має бути зупинений э, yeah. Це ті події які відбулися. Те, що э, суддя спочатку зсилається на те, що виграні суди, що були порушення, а потім каже, що э, патриотична партія не зверталася щодо э, поновлення своїх прав. Ну, це нонсенс. В одному документі говориться прямо протилежні речі. І вивод робиться зовсім інше, що. А от докажіть, що саме ця людина була важлива для П'ятірки. Ми можемо це довести, переголосувавши. І саме цього Патріотична партія України буде добуватися разом з іншими партіями. Дякую.